Я, истребитель, мотор мой синий, небо, моя обитель. Но тот, который во мне сидит, считает, что он истребитель. В этом бою, мною геройский, я сделал с ним, что хотел. Итак, в небе, под музыку Высоцкого, на самолетах Як-52 встретились два легендарных пилота, а именно начальник Минского аэроклуба Мачанский Николай Петрович, давайте поаплодируем, и летчик-инструктор Александр Гурилов. Ваши аплодисменты, поднимаем ладошки вверх. Будут видеть вас. Вашему вниманию представляем воздушный бой. Опять же, в военное время встречается в небе два самолета и преследуют друг друга. Но, учитывая мастерство, от пули они уходят. Поэтому в небе меняется абсолютно преимущество. И мы видим сейчас другой пилот преследует противника. Да низко было, типа совсем смотрели. Понарочно. Нам кажется, что небо строится так, кстати, медленно, плавно летают два самолетчика, затем два одной модели. На самом деле большая скорость, колоссальная нагрузка сейчас. Идут для наших пилотов, но они делают все возможное, чтобы получили максимум удовольствия от происходящего в мире. И у них это получается, правда, друзья? Давайте поаплодируем! Мы показали, мы видели, как будто бы самолеты отбили но у нас мирное небо, мирный фестиваль, мирный Беларусь, давайте поаплодируем, вот взлетел наш пилот и возвращается. Я подозреваю, он пролетит еще над нами. Ну а для вас сейчас выступает Николай Петрович Мачанский, начальник Минского аэроклуба. Давайте мы поаплодируем. Это легендарный, естественно, пилот, который выпустил модель не только самолета, но и вертолета. Мы это видели неоднократно, согласитесь. Я просто боюсь на вылет вражей. Меня механик застопал, а тот, который опять заставляет вставать. Совсем так даже думал номер. Бомбардировщика он понесет
скажет «да». Мобилизатор поет мир вашему дому.